Сніжана церцудзе до нас завітала. Доброго ранку. Доброго. І не просто так, а для того, аби поговорити про тілесні духовні практики, до яких можна буде долучитись вже цієї неділі. Сніжано, що це буде? Ось в спільноті написано доволі незрозуміло, можливо, для когось гадково та ребьофінг, тілесні практики, інтеграція в себе через ось такі дихальні вправи. Так поясніть, що це буде. как интегральный психолог, интеграция – это объединение, соединение, стать целостным. Я предлагаю такую практику, как ребюфинг. Есть еще подобные практики – холодинамика, холотропное дыхание, есть практики – свободное дыхание называется, или вайвэйшн, даже тонатотерапия. Когда мы говорим «ребюфинг», это перерождение, перерождение себя. Uh -huh. Мы проходим некие циклы, и, и правда меняется наше да, окружение, меняются наши внутренние ценности. И это такое, знаете, как вот перед Новым годом наведение фэн-шуя внутри себя. <laughs> ну, останним часом, на самом деле, эти слова на слуху. холотропное дыхание, дыхальные самопрактики, вправы. В Запорожье, насколько коло людей обмежено, и хочу ось саме через такие вправы, знайти, відшукати, відчути себя? Знаете, когда приходит время, вы просто обнаруживаете, что есть другой этаж, и на этом этаже другие комнаты, в которых есть люди, занимающиеся подобным. Поэтому вычислить там в процентах это будет ну, mm -hmm. тоже неудобно. Их много, они есть. И много есть ведущих, много учителей. У меня самой а, тот же был учитель Александр Васильевич Зелинский, в том числе один из учителей. И это довольно давно уже известно, довольно давно люди этим занимаются. То людина має до цього прийти самостійно, чи якщо ось за якоюсь підказкою, просто випадково натрапивши, вона е, звертається до цих тілесних духовних практик, чи вона внутрішньо має до цього дійти? Бувають по разному Знаєте, бувають ознаки всі ідеш і там тобі написано «Іди подиши!». Да. да. Или, возможно, кто-то говорит да об этом. Я прочитала книгу и такая, хочу, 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 хочу. Но где это? Что это? Кто это проводит? Я на то время не знала. Иду с девочками там совершенно с другого тренинга, семинара, и они такие между собой ш -ш -ш -ш. Ребёфинг, Ребёфинг, Ребёфинг. Я говорю, девочки, рассказывайте. И одно время в город приезжала Маргарита Михайловна Таненкова. Она сама там преподаватель высшей математики. Она читала лекции по теософии. И вот она проводила этот Ребёфинг. И вот тогда -то я с этим познакомилась. И вы вы решили, что и вы так само можете теперь знакомить других людей и с этими практиками. Да, когда я сама это прошла, я сама... А, я не могу сказать, что это была полная целостность, но вот я получила некие результаты. Я сказала, я хочу это сама продолжать и хочу поделиться с другими. А, мы все говорим, говорим, а в чем суть этих э, дыхательных упражнений? Mm -hmm. Ну, например, может кто-то не знает, но, например, я. Mm -hmm. Мы все дышим, mm -hmm. но зачастую мы даже не осознаем, как дышим. Вот даже как телесный терапевт, я занимаюсь еще, допустим, остеопатией, кинезиологией, и мы знаем, что иногда бывает даже спастика диафрагмы именно из-за того, что какие-то напряжения, какие-то психологические а, состояния не способствующие тому, чтобы мы дышали ну, полной грудью, да, на полную мощность, там, допустим. И практики дыхательные существуют во многих дисциплинах. В той же йоге да, там есть пранаямы, которые рекомендуются на определенном этапе. Вот. Здесь тоже мы говорим о том, что можно дышать осознанно, дышать связанно, дышать глубоко, дышать, будучи здесь и сейчас, не убегая в прошлое, не убегая в будущее, дышать в своем теле, дышать, осознавая свои эмоции, осознавая те мысли, которые сейчас тебя наполняют. При помощи дыхания возможно заглянуть внутрь себя. Угу. И что, чего можно ты ну не знаю с практической точки зору а вот э, за допомогою такого дыхания да вот что это дає, какой результат можно відчути? по себе нас все время с детства увлекает да кто я жду я где я Бывает так, что мы насобираем много информации внешней, теряем себя. Бывает наоборот, так погрузились внутрь себя, не выходим вовне, что тоже где-то вот потеряли, да, как вот насчет вот, вот, с внешним мы в какой-то интеграции. Поэтому это возможность заглянуть внутрь себя, понять, кто я, что я, увидеть внутренние ресурсы, осознать, что, возможно, нужны внешние ресурсы и как ими воспользоваться, собрать свои части и вот уже не отдельный там инструмент, а целый оркестр. Mm -hmm. Играть ту симфонию своей жизни. Mm -hmm. Ну, так, может, налякали трошки людей, а практично, как это происходит, то есть приходят люди, не знаю, что они сидят на стульце и дыхают. Ну, расскажите трошки про, про занятия, как происходит написано через телесные техники. Вначале да, мы осознаем буквально даже тело, насколько мы подвижны, насколько даже само тело у нас интегрировано целостно. Потому что бывает так, человек воображение двигается вот так, а на самом деле движения очень ну, какие-то некомфортные, негармоничные. То есть это может быть начало через движение, через двигательную какую-то практику, те же там танцы, возможно, спонтанные танцы, или наоборот, тело поставить настолько в неудобное положение, что вы задышите более глубоко, испытывая вот этот дискомфорт. Потом мы можем лечь. Наоборот, там рекомендуется лечь, расслабиться, полностью расслабиться, максимально расслабиться. Опять-таки, чтобы погрузиться в себя, это могут быть закрытые глаза. То есть практики в основном проводятся с закрытыми глазами под какую-то музыку. Музыка тоже это энергия, которая способствует а, вот, вот больше погрузиться внутри себя. Любая музыка да, у нас вызывает те или иные эмоции, и иногда даже ставится музыка, которая вызывает э эмоциональные, возможно, даже подъемы напряжение, какая-нибудь грустная музыка или радостная музыка, там патетические какие-нибудь да, моменты ставятся Потом наоборот успокаивающая музыка. То есть есть несколько этапов еще этого дыхания. Дыхание в сессии отличается немножко от привычного дыхания. Оно может быть более глубокое. Оно э, будет связано, как волна. вот да, Потому что зачастую мы впечатляемся, запечатываем себя, какие-то негативные моменты. И оставили а так можно их выпустить. Да. А тут мы начинаем вот эту вот а, пластиночку, да, которую уже записали, проигрывать без остановок, без пауз. И оказывается, вот когда нет этих пауз, мы начинаем осознавать, а что же, что же, мы туда вобрали, набрали, там что происходит. А с первого разу это чувствуется, или нужно пройти какую-то определенную количество практик, или mm -hmm. определенный период для того, чтобы понять и чувствовать? Ну вот, вот это вот дыхание, которое будет именно, да, 7 числа, оно ознакомительно как раз для тех, кто, возможно, не дышал или уже дышал, но уже знает, что это. То есть здесь не будет какой-то особой темы, не будет какого-то вектора движения. Потому что бывает сессии, когда там 3-5 дней э, дыхания происходит, да? вот, когда создается вектор направленности, э, мы можем продышать страхи, мы можем продышать, э, допустим, да, какие-то мои ресурсы, мои жизненные ресурсы, которые помогут мне, там, допустим, реализоваться продухивать там мы денег, там тему обиды на маму, на папа, там или еще чего-либо. Это ознакомить, будет. И тогда да, доступно любому человеку. Единственное, естественно, как в любых практиках, есть какие-то вот моменты, когда нельзя этого делать. Mm -hmm. А, а речі, коли моменты, да. кули не можна, кому не можно заниматься. Угу. А, нельзя заниматься однозначно беременным, да, не рекомендуется, однозначно не рекомендуется а, у которых есть психические отклонения, ну, допустим, там та же шизофрения, да, в какой-то фазе. То есть для этого нужны тогда уже специалисты, медики, да, с образованием. И в принципе это тоже проводится, да? только в специализированных, а, как бы местах. Вот нельзя людям, у которых там какие-то нарушения с глазками в том числе ну, глубокие нарушения отслоения там, сетчатки, потому что идет, а, по, возможно, повышение давления, и это бывает вредно. У которых там, с сердечком отклонение тоже нельзя. То есть какие-то медицинские показатели и психологические показатели существуют. Mm -hmm. Ну, власне, за внутрішніми відчуттями можна це прослідкувати. А такие практики, их краще проводити ось саме колективні, чи краще це робити індивідуально? От не відволікає та кількість людей, яка присутня на практиці, ну, чи не закривається людей? Люди проходят, приходят интегрироваться и даже научиться открываться. Если человек говорит, я не могу в группе дышать, то да, у него есть проблемы с этим. И мы можем предоставить ресурсы, что он дышит индивидуально. Он ознакомливается, возникает доверие к практике, и тогда он спокойно уже приходит в группу. Потому что говорится, что если в группе тебя стукнул сосед во время практики ногой, то это, опять-таки, возможность продышать. Возможно, агрессию, возможно, наоборот, вот, о, есть внешние ресурсы, я за ними обращусь. Выникают просто такие спонтанные реакции. Да. И, властно, да. их вычути да. можно будет на этой неделе, 7-го лютого, с 16 до 20 то есть, в течение 4-х часов будете практиковать пошуки себя в студии Альфа-Гравити. Да. Кто-то, может завитать, или нужно какая-то попередка. Да, у нас буде група тільки 15 чоловік, і потрібна реєстрація предварительна, щоб ми mm -hmm. Ну, Дякуємо вам, бажаємо успіху вам і тим, хто завітає власне, до вас на продихування. Прощаємося з вами ну і пропонуємо усім свіжий ковток інформаційного повітря від народного календаря.